Снова привет, ребята! Показываю вам ситуацию, которую я называю удачно заблудился. Так бывает в незнакомых странах, вы мне поверьте. Особенно, когда ты в них уже некоторое время и считаешь, что ты очень умный. И можешь срезать углы. Знаешь все проходы. Вот свернул не туда, где-то не там срезал, в конечном счете попал на такую площадь. И пятизвездочный отель. Классикаль. Не знаю. Где я? Не знаю, что это, но вот торчат ноги. Забавная статуя. Очень даже неплохая она. Вот. Название улицы тоже ничем мне не говорит. Метро нет. Остановка вот там, туда мы сейчас и пойдем. Ну а пока просто снимаю еще. Нет снятые досели места. Да. Так. Так, как-то. Все, до новых встреч наберусь.